потом посмотреть на цвет моторного масла на щупе и убедиться в том, что его заменили, но не всегда представляется возможным. Например, в дизельном двигателе с пробегом черное масло уже после первого спуска это обеспечено. У меня после капиталки еще какое-то время оно держалось светлым, а через через 5 или через 4 все, оно уже чернеет, и уже последующие замены масла уже все за счет сажи, за счет нагара оно черное. Но это немножко отклонился от темы, то есть